Я в ужас про. Сегодня мы играем, как всегда, в МСМ. Я решил теперь выпускать по 2 и 1 видео в день. А чё, пока каникулы летние можно позволить. Наверное, еще долго ни с кем не будет коллабов. Потому что многие заняты ютубером. Как впрочем, Play и Nubik Swim. Кстати, почему я же с ними снимаю? Снимаю, потому что мы друзья. Мы давно дружим с детства, а завели аккаунты только вот это сейчас. Ну вот, я зашел в МСМ, чтобы показать вам это. Я заполнил эту чехарду за 2 дня. То есть, когда осталось еще 12 дней, я ее заполнил, когда у нее оставалось 10 дней. За сколько? Не, за сколько не продам. Вот она, чехардочка. Жалко. Молчит. Что-то. Ставка 2 в месяц, максимум 3. Кстати, я назвал видео, вывел редкого островка. Но я его вам не показал. Вон комбинация. 21 час. Вряд ли бы вот столько полоса, и это был бы обычный островок. Потому что обычный островок выводится 1 день 4 часа, а этот выводится 1 день и 11 часов. Почти как Сахабу, даже одинаково. Эх. Не. Бом-бом-бом. Новый прикольный баг в МСМ. Он типа спит, но он держит типа. А это из-за того, что перед тем, как заснуть его в гостиницу, я заставил его полежать. Он сказал, полежать. И вот получился такой забавный баг. И так работает абсолютно с каждым. Вот скажите этому дубу. Отдохни. А витайте. Но петь он не будет. Кстати, у мамонта на поясе написано МСМ. Ну, для тех, кто не замечал. А может, все заметили, это я был слепым. Он не поет. И даже если он был бы не спящим.
Чтобы заставить монстра петь, или чтобы монстр сам захотел пить, надо его разместить. Ла-ла-ла. Санапарататы. Брррха. Пап. Пара. Пап. Пара. Пап. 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 Пара. Пап. Пара. Сейчас спина болит. Так, какой же остров перейти? Воздух. Я хочу разместить сразу 2 пирог своего обычного редкого. А вот эпика версии его у меня нету. И не будет, наверное. И обычного. Сколько хватит? Хватило до 12-го. Семь лямов отдать ради сталькиды. Двести плюс 700 еды. Да. Я готов. Еще много денег. Скрэч. Это же полизатор. Бац. Теперь идем на остров, где нету полизатора. И вот облом. Мамы-то нет только на острове воды, но на острове воды обитает полизатор. Ну, а вдруг мы будем... Бум. Брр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 rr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 r
Ах ты ж, лапага. Ладно. Переводить катализатор. Ладно.
дорого. Должно быть 5 разных видов монстров. То есть хотите сказать 2 зерна меха, 7 кусив и 6 пропеборгов, это 800 бриллиантов? У меня вопрос, почему у одноэлементного монстра инвентарь труднее, чем у него? Он 4-элементный, нахрена именно ей? Я думаю, продать. Не хочу. Да не заполнять мне ее лень. Блядь. Дайте отдохнуть. Огненное обежище есть. Ну ладно, всем спасибо, уважаемые, за просмотр. Всем пока.